день вы знаете 190 слов, 5 падежей и 6 времен глагола. Используя эту информацию, эти выученные слова и грамматику, я вам составила текст и обещала сюрприз. Так вот, сегодня мы с вами будем слушать этот текст и переводить его на слух. Потом мы разберем все предложения и еще раз прослушаем. Мен базарға барғанмын. Мен етті, балықты, ірімшікті, картопты сатып алғанмын. Мен базардан үйге бара жатырмын. Сен дүкенге барғансың. Сен сүзбені, сүтті, күрешті, шайды сатып алғансың. Мен сұрпаны пісірермін. Сен күрешті етпен пісіресің. Сен дәрені дәріханадан ауруханаға апара жатырсың. Сен қонақ үйге барарсың. Үйде мен диванда жатырмын. Сен баланы балақшадан алыпсың. Сен баламен автобуспен саяжайға бара жатырмын. Саяжайда орындықта отырарсың. Саяжайда үй бар. Үйде төбе, екі есік, 4 терезе, пеш, үш шкаф бар. Сен үстелге айнаны, қағазды салғансың. Терезеде таза перде бар. Сен терезеден моншаға қарап отырсың. Сен мені көргенсің. Менде ішке дамбал, теркөйлек нәске бар. Әлгеште сыртқы киім. 3 тон, 2 күртке, 5 пальте бар. Мен еденді сыпырып отырмын. Сен кілемді тазалап отырсың. Мен 3 алманы, 2 алмұртты, 5 алхұрыны, 4 шабдалыны жуамын. Сен нанды кесесің. Мен нанды маймен жеймен, шайды тосапен ішемін. Сен ботқаны танкураймен жепсің. Шайды сүтпен, қантпен ішіпсің. Сен маған қағазды беріпсің. Мен хатты жазамын. Мен саған хатты жіберермін. Вы прослушали текст. Если вам все было понятно, вы преогромные молодцы. Если нет, давайте разбираться дальше. Давайте разберем предложения, которые были в тексте. Мен базарға барғанмын. Выделено у нас окончание га, куда и ган, давно прошедшее время. То есть я ходил на базар. Мен етті, балықты, ірімшікті, картопты сатып алғанмын. Тоже давно прошедшее время очевидное. Суффикс ган и окончание винительного падежа. Я купил мясо, рыбу, сыр, картошку. Мен базардан үйге бара жатырмын. То есть откуда? Это исходный падеж. Я сейчас бара жатырмын, то есть это настоящее время глагола. Я сейчас иду откуда? С базара, куда? Домой. Ну, окончание выделено, вам все понятно, что это исходный падеж, дательно-направительный и настоящее время. Бара – слово исключения. Сен дүкенге барғансың. То же самое. Куда? Ты ходил в магазин. Давно прошедшее время очевидное. Сен сүзбені, сүтті, күрешті, шайды сатып алғансың. Ты купил творог, молоко, рис, чай. То же самое окончание винительного падежа и давно прошедшее время. Мен сұрпаны пісірермін. Суффикс «ер» показывает, что это будущее предположительное. То есть я, возможно, буду варить суп. Ну, иные это винительный падеж.
Сен күреште етпен песересен. Суффикс «е» говорит, что это переходное время глагола. И рис, ты рис с мясом сваришь. То есть окончание пен – это творительный падеж. Сен дерене, дареханадан, ауруханага, апаража тарсын. Видно, что здесь винительный, исходный, дательно-направительный и настоящее время глагол исключения. То есть ты сейчас уносишь лекарства из аптеки в больницу. Сен конак уйге барарсын. То есть это куда и возможно, да, будущее предположительно. Ты, возможно, пойдешь в гостиницу. Уйди, мен диванда жатырмын. Дома я лежу на диване. Сен баланы балабакшадан алыпсын. В глаголе суффикс «ы» показывает, что это давно прошедшее, неочевидное. То есть ты, оказывается, из детского сада забрал ребенка. Сен баламен автобус пенсей жага, баража термен. Помним автобус пен, это творительное обязательно, то есть чем еду, куда и с кем. И помним, что баража термен это как идешь, так и едешь. Ты с ребенком сейчас на автобусе едешь на дачу. Саяжайда орындыкта отырарсын. Ты на даче, наверное, будешь сидеть на стуле. Саяжайда орындыкта отырарсын. Ты на даче, наверное, будешь сидеть на стуле. Хоть здесь и нет местоимения сен, но окончание сын нам показывает, что это второе лицо, единственное число. То есть ты на даче, наверное, будешь сидеть на стуле. Заезжайда уйбар. На даче есть дом. Уйди тобе, яке есек, тортерезе, пеш, уж шкаф, бар. Опять-таки мы помним, что если стоят числительные числа какие-то, то не используется окончание множественного числа и переводится: в доме есть крыша, 2 двери, 4 окна, печь, 3 шкафа. Сен үстелге айнаны, кагазды салгансын. Ты на стол положил зеркало, бумагу. Терезиде таза перде бар. На окне есть чистые шторы. В данном случае перде можно сказать как одна штора, можно сказать шторы, это уже не столь важно. Сен терезиден муншага харап утырсын. Здесь, конечно, посложнее, но мне кажется, вы тоже все смогли перевести. То есть ты из окна смотришь на Ваню. Сен мине кюргенсен. Ты увидел меня. Менде эшке дамбал теркойлек носки бар. Тоже все очень просто. То есть у меня есть нижнее белье, трусы, майка, носки. И как еще раз хочу вам напомнить, как и до этого говорила. То есть вот менде эшкиэмбар, да, это у меня есть нижнее белье, но оно может быть не моим. То есть вот я купил нижнее белье, я не знаю для кого, оно не мое. Мы позже будем проходить, что значит мое нижнее белье и как в данной ситуации, если это мое или там твое, будут строиться предложения. Пока менде эшкиэм дамбал теркойлек носки бар, то есть у меня есть чье-то нижнее белье, трусы, майка, носки или просто новое, но оно не мое. Элгеште сырткы кием, 3 тон, 2 куртке, без пальте бар. Тоже очень просто. На вешалке есть верхняя одежда, 3 шубы, 2 куртки, 5 пальто. Мен еденде сыпырып утырмын, сен кілемде тазалап утырсын. Я подметаю пол,
ты чистишь ковер. Все мы это делаем прямо сейчас, в настоящее время. Мен үш алманы, екі алмурты, бес алхурыны, 4 шабдалыны жуамын. Я помою 3 яблока, 2 груши, 5 слив, 4 персика. Сен нанды кисесен. Тоже все очень просто, да? Ты порежешь хлеб. Мен нанды маймен жеймен, шайды тосабен эщемен. Я буду кушать хлеб с маслом и пить чай с вареньем. Сен бутканы танкураймен жепсен, шайды сютпен, кантпен эшепсен. Ты, оказывается, съел кашу с малиной, выпил чай с сахаром и молоком. Эщемен, то есть я буду пить. А эшепсен, ты, оказывается, выпил. Сен маган кагазды берепсен. Ты, оказывается, дал мне бумагу. Мен хаты жазамын. Я буду писать письмо. Мен саган хаты жиберермен. Итак, мы с вами разобрали весь текст. Теперь все понятно. Сейчас же я хочу вам предложить следующее. На прошлом уроке мы с вами выучили несколько новых слов, в том числе слова-вопросы «кем», «кто», «не», «что». Давайте с ними немножко составим предложение и разберем. Например, «кемге мен хаты жиберемен». Смотрите, в казахском языке вопрос всегда принимает падежные окончания, которые нужны в данном предложении. И слово «ответ» будет принимать точно такие же окончания и стоять в том же самом месте, где стояло слово «вопрос», вопросительное слово. Что у нас переводится? Кому я отправляю письмо? Ну, например, тебе, да? Саган мен хаты жиберемен. То есть я отправлю письмо тебе. Ненемен саган жиберермен. Здесь суффикс «р» показывает, что это будущее предположительное. То есть я, возможно, тебе не что. Окончание «не» показывает, что это винительный падеж. Что я тебе, возможно, отправлю? Ну, например, письмо, да? Что я тебе, возможно, отправлю? Хаты. То есть хаты мен саган жиберермен. В казахском языке самое главное, чтобы сказуемое стояло в конце предложения. Мы с вами разобрали те предложения. И теперь я предлагаю еще раз прослушать текст и сделать свою небольшую работу над ошибками, если у кого-то что-то не получилось. Приступаем. Мен базарга барганмын. Мен еттем, балыкты, эремшикте, картопты сатып алганмын. Мен базардан үйге бара жатырмын. Сен дүкенге баргансың. Сен сүзбені, сүтті, күрешті, шайды сатып алгансың. Мен сұрпаны пісірермін. Сен күрешті етпен пісіресің. Сен дәрені дәріханадан ауруханага апара жатырсың. Сен қонақ үйге барарсың. Үйде мен диванда жатырмын. Сен баланы балақшадан алыпсың. Сен баламен автобуспен саяжайға бара жатырмын. Саяжайда орындықта отырарсың. Саяжайда үй бар. Үйде төбе, 2 есік, 4 терезе, 5 үш шкаф бар. Сен үстелге айнаны, қағазды салгансың. Терезеде таза перде бар. Сен терезеден моншаға қарап отырсың. Сен мені көргенсің. Менде ішке дамбал, теркөйлек нәске бар. Әлгеште сыртқы киім. 3 тон, 2 күртке, 5 пальте бар.
Мен еденде сыпыры путырмын. Сен келемде тазала путырсын. Мен 3 алманы, 2 алмурты, 5 алхурыны, 4 шабдалыны жуамын. Сен нанды кесесін. Мен нанды маймен жеймен, шайды тусапен әшшемін. Сен бұтканы танкураймен жепсін. Шайды сүтпен, канпен әшшепсін. Сен маған қағазды беріпсін, мен хатты жазамын. Мен саған хатты жеберермін. Вот и закончим наш урок. Я жду от вас комментарии. Понравилась ли вам такая форма подачи информации? Была ли она вам полезна? Что вы еще хотите? Каким образом изучить? Какие слова хотите знать? В общем, все, что вам интересно, пишите. Я попробую ответить на все ваши вопросы. Пока!